Так, момент шпатлевки ничего не снимал. Забыл совсем. Зеленкой нанес первый жирный слой. Стер, картара оставались, нанес еще зеленки. Вот эти картара. Потом белую шпатлевкой протянул. И когда вот здесь варили, металл нагрелся, здесь спучилось. Соответственно, и здесь пришлось перетереть, зашпатлевать. Вот сейчас загрунтовали. За ночь просядет. Вышкурим. 320 на жестком рубанке. Потом с водички 600 и все под покрас переходом будет краситься.